дорогие мои слушатели. Я стараюсь отвечать вам на вопрос. Конечно, извините меня за то, что я не всегда успеваю своевременно ответить в YouTube. Очень часто отвечаю через Instagram. И здесь быстрее получается ответ, поэтому приглашаю вас еще на мой Инстаграм. В Инстаграм я стараюсь описать проблему, то есть некоторым пациентам не нравится, как я наговариваю, так мне прямым текстом и говорят, да? Вы, пожалуйста, напишите, вот, пожалуйста, если вы хотите текстовую часть этой проблемы, пожалуйста, смотрите Инстаграм. Здесь будет четко разложено по годам, по времени. А те, конечно, кто имеет проблему со слухом, не нравится вот как я наговариваю, значит, вы будете читать, а тем, кому нравится, как я наговариваю, пожалуйста, слушайте меня и в Ютубе. В Инстаграм слишком маленькое сообщение. Вот сегодня я стараюсь ответить по Инстаграм нашей пациентки, которая, видимо, еще не изучила обычно. Меня начинают спрашивать про те же вопросы, которые, были просто на прошлой неделе, я их отвечала. Но так как пациенты привыкают не изучать предыдущий Инстаграм, предыдущий мой Ютуб, а я всегда стараюсь изучить товарища, которому я задаю вопрос, насколько он уже отвечал на этот вопрос, да, то эти ребята, конечно, многократно об одном и том же мне говорят. Конечно, мне жалко тратить время на то, что уже обговорено многократно. Но вот такая же проблема, которая уже многократно обговорена, еще раз мы ее сегодня с вами проговорим. Все время заложена правая сторона носа. Кашель сухой, много слизи и аллергия. Что делать? Подскажите, пожалуйста. Все ждут от меня золотую таблетку. Золотой таблетки, я уже вам объяснила, не бывает. Всякое нарушение в теле – это есть процесс физиологических нарушений. Вот мы с вами проговорим, что проблема носоглотки зависит у нас от высоты стояния диафрагмы. Высота стояния диафрагмы даст нам либо поджатые легкие, так же, как мы с вами говорили в постах о почках, о печени. Мы говорили, у каждого органа есть периферические капилляры, кровоснабжение легких, работа бронхиул, мелких-мелких, как волос с диаметр наш. Это работа легких, которые всегда расправлены. Поэтому большинство пациентов вот с такими проблемами, заложенный нос, кашель, бронхиальная астма, хронический бронхит, хроническая пневмония, это пациенты, у которых диафрагмой поджаты легкие, за счет чего у нас сокращен объем бронхиул в наших легких. Поэтому для того, чтобы решить любой вопрос с заложенностью носа, с хроническим ринитом, с хроническим фарингитом, с гайморитом, аденоидами, нам нужно позаботиться о нижнем отделе легких, которые в случае застоя желчи поджата правая легкая, и значит не функционируют полноценно капилляры легкого. У нас поджата печенью, как только у пожилого человека меняется структура печени, диффузные изменения ткани печени, поджелудочной железы, значит у нас будет опять поджата правая легкая. Это по рентгеновскому снимку. Обычно пациенты спрашивают, вы голословно, доктор, об этом говорите? Как же можно говорить голословно, если на рентгеновских снимках своих пациентов при наличии вот этих проблем, о которых я сказала, стоит вывод рентгенолога, который называется «высокое стояние диафрагмы». Кто ее туда высоко поставил, эту диафрагму, которая у нас завершает легкие? Это поджатие снизу, измененной структурой печени, желчным пузырем, неосвобожденным до еды, значит, всякая работа диафрагмальным дыханием приведет к улучшению циркуляции крови в легких, и легкие заработают более полноценно, не создавая застойной зоны в нижних отделах легких, и слизь не будет выходить через бронхи, хронический бронхит, забиваются бронхи у нас слизью с нижних отделов легких, с верхних отделов легких, которые плохо кровоснабжаются. И поэтому будет бронхиальная астма. Далее эта слизь будет выходить через верхние дыхательные пути, вот в виде заложенного носа, в виде кашля, в виде слизи. Продукты воспаления, которые у нас идут, ринит, далее у нас идет фарингит,
далее у нас идет бронхит, далее идет хроническая пневмония. Она часто просто не ставится, она у многих есть. И температура здесь не всегда присутствует. При любом хроническом воспалительном процессе температурная реакция у нас просто становится стабильной, либо она чуть-чуть повышается, температура, субфебрилитет к вечеру, ну 37,2, 37,5 у меня вечером, говорит пациент, повышение температуры. Я говорю, насколько поджаты ваши легкие, насколько у вас насморк и кашель. И вот эти продукты воспаления, белки воспаления, они поступают в кровь при повышенной проницаемости бронхил в организме, и кровь начинает сгущаться. Аллергия – это что? Это избыток белков в плазме. Белки в плазме – это белки воспаления, к которым присоединяются белки при нарушенном переваривании. И белки старых клеток. Вот основной пул белков, который в 2015 году и назвал наш японский ученый в виде белкового мусора. И сказал, если наш организм с этим белковым мусором справляется, продуктами воспаления, непереваренными белками, продуктами собственной жизнедеятельности, которые лимфа не переварила, то, конечно, это будет в виде аллергии выделяться наружу. Поэтому у меня даже стихи есть про аллергию, как для нашей дамы вот читаю, да, и коль аллергия, раздут ты как дыня, и лезет наружу твоя аллергия. Надо же лишку куда-то деваться, будет слезами оно вытекаться, будет слюнями оно выливаться. Надо таблетку купить от гордыни, тогда и не будет у вас аллергии. Это я потому говорю, что гордыня в психологическом плане – это постоянное напряжение. Ты должен соответствовать чему-то и кому-то, да? Нос кверху держать – это тоже напряжение, однако, как оказалось. И когда человек расслабляется, успокаивается, отрабатывает диафрагмальным дыханием свои нижние отделы легких, они хорошо кровоснабжаются, никогда там не будет слизи, которая выдаст у ребенка полипы, аденоиды, потому что поджатые легкие снизу, а сейчас детки не наклоняются, а сейчас детки не прорабатывают свою часть диафрагмальную, поэтому высокое стояние диафрагмы нарушает не только работу легких и бронхов, это нарушается работа сердца, потому что каждая застойная проблема в легком, сердце-то между легкими находится, посмотрите, пожалуйста. Это только у нас они в разных комнатах сидят, а мы должны с вами помнить, всякая проблема бронхолегочная, она обязательно повлечет нарушение и сосудистых наших функций, потому что легкие механически нарушают движение сердца. Поэтому дети приходят с дыхательной, сердечной недостаточности, с наличием дискинезии желчеводящих путей. Дискинезия желчеводящих путей приводит к попаданию желчи в желудок, гастрит поджимает нашу диафрагму, застойный желчный пузырь от работы, застойную желчь до еды, и с левой стороны у нас присоединяется положение как левой почки, ее кровоснабжения, селезенки и поджелудочной железы. Вот как наш организм органически связан в единый баланс. Поэтому стоит в нашем организме нарушиться проблеме одного органа, как идет целый каскад нарушений. Вот бронхолегочная патология, аллергия – это многофункциональное нарушение, или мы это называем системный воспалительный процесс, когда задействовано несколько систем организма. Поэтому, когда мне задают такой прямой вопрос, а как лечить аллергию? Восстанавливать организм весь по цепочке, для того, чтобы у нас не было избытка белка в плазме. А избыток белка в плазме можно отработать и питанием уже получается, и постоянно диафрагмальным дыханием. Мы с вами можем все регулировать. Но нам надо жить с вами в учебнике нормальной физиологии и никогда не переходить в учебник патологической физиологии. И всякие вопросы, которые мне задаете, постарайтесь связать. То есть это не один симптом. А у вас несколько, а задаете мне вопрос по одному симптому. Пожалуйста, оценивайте себя и задавайте вопрос корректно. То есть сразу отмечая те несколько симптомов, которые у вас есть. А то мне приходится один вывод вам делать. Говорить, недостаточно информации мне, чтобы даже вам что-то посоветовать. Будьте корректны по отношению к своему телу. Изучайте симптомы, наблюдайте, где у вас нарушено кровообращение, где болевые участки в животе. Всегда прошу мне написать, когда вопрос задаете, где при диафрагмальном дыхании у вас боль в животе, в каком месте. Это уже важный показатель нарушения, который повлек дальше весь каскад.
Будьте здоровы и будьте в балансе.